Я блядь, да. И я тыкв ёбаных. А еще я хочу в туалет, но это уже так. Я пиздец вот нахуй напился, я в ахуе. Блядь, ёб твою мать. Ты ебанушка? Что я сделала нахуй? Короче, я сейчас с этим дебилом ёбаным. Он опять начал вести себя как рамзон ёбаный. И, сука, вообще урод ебал. Сам какой-то. Адум, блядь. Что-то адум, блядь. Ебанушка. Ну, сука, он всегда подрубать. Он, блядь, такой хуй творит. Он просто, блядь, не выкладывал. Вроде выкладывал. Он там, сука, он себя хоть немного нормально, сука, вел, блядь, этот дебил ебаный. А щас, сука, он подрубил. Шкибиди, шкибиди, шкибиди. Нахуй ёбаный. Вместо блоков можно... Блядь, да нахуй мне это все это, блядь? Это... Ну, что, есть так. Сейчас, блядь, короче, короче. Почему я короче? Короче. Ну, блядь, это последняя часть. Я буду снимать еще завтра. И завтра я, может,
Сейчас она переплавится, и я закончу. Ну, мусор лишний все-таки надо выкинуть из инвентаря. Так. Выкидываем мусор. Это... Все. Можно здесь кровать поставить, похуй. Ой, все. Всем пока. Завтра буду снимать. Сейчас я это выложу. И только завтра будут еще видосы. Вот. Так что все, всем